Деяния апостолов, 16 главу открываем. Деяния апостолов, 16 глава. Будем читать с 20 по 26 стихи. 20 по 26 стихи. 16 глава, Деяния, 20 по 26. И приведшие их воеводам сказали: эти люди, будучи иудеями, возмущают наш город и проповедуют обещай, которых нам, римлянам, не следует ни принимать, ни исполнять. Народ также восстал на них, а воеводы, сорвавши с них одежды, велели бить их камнями, палками. И давши им много ударов, ввергли в темницу, приказавши темничному стражу крепко стеречь их. Получив такое приказание, он врегнул их во внутреннюю темницу, и ноги их забил колоду. Около полуночи Павел и Сила, молясь, воспевали Бога. Узники же слышали их. Вдруг сделалось великое землетрясение, так что поколебалось основание темницы. Тотчас отворили все двери, и у всех узы ослабели. Вы слышали эту историю много раз. Но сегодня ты не только будешь слышать историю. Сегодня ты будешь измениться вместе с этой историей. Кто-нибудь слышал меня? Я говорю тебе, что будет. Эта история изменить. Ты не будешь, ты уже читал, ты уже слышал, ты уже прочитал проповедь об этом. Но сейчас Бог хочет менять тебя с этой историей. Ты будешь... Так что, как ты слышишь проповеди, переворачивайся, когда твое сердце будет переворачиваться. Когда твой дух будет переворачиваться, иди вместе с твоим духом, не сопротивляй. И будь таким, каким Бог тебя поставит и переделает через эту проповедь. Потому что когда он это делает, когда ему удастся менять и переделать тебя, как ему хочется, тогда тема этой проповеди исполнится в твоей жизни. А тема такова: хвала откроет тебе любую тюремную дверь. Хвала. Длинная такая тема проповеди, обычно у меня короткая, но на этот раз длинная. Напиши, если ты пишешь. Хвала открой тебе любую дверь. Любую твою закрытую дверь. Любую. Вы слышали эту историю? Но за что ученикам так жестоко или жестоко наказывали? За что? У них только один грех на душе. Единственное обвинение против них в том, что они сумели или осмеивались проповедовать и свидетельствовать о Господе Иисусе Христе. Это единственный грех и преступление. Вроде бы они приехали в город, потому что тогда люди они не получали зарплаты за то, что они проповедовали Евангелие. Никто никому не платил, что они проповедовали Евангелие. Лишней выгоды никакой не было за эту задачу, которую они делали, из-за которой их так наказывали. Только они имели убеждение благодаря встрече с Богом. Они убедили в том,
Що є Бог на світі, який спасає і улучшає жизнь чоловіка і делає ще більше, дає жизнь вечную. Они пережили это на себе и решили это благое, это благословение, которое они узнали и получили, и пробовали, и испытывали. Решили это поделить другими людьми, не быть эгоистами. Представляете себе город или страна, где засуха, или голод, или экономический кризис, допустим, здесь. И я скажу тебе, братья, здесь у вас нет работы, экономический кризис, дорогие вещи, товары в городе. Тут на Троещине или возле нас, где-то здесь, Цветочине, открылось СП, совместное производство, или как? Совместное предприятие. И на это предприятие минимум склад это $500. Минимум месячный вклад, оклад, это $500. И у тебя есть шанс быть принят по специальности или по любой специальности, которую ты хочешь. Даже уборщица. $500 минимум. Многие на тысячи оклад. Что ты скажешь такому человеку, который тебя нашел такую работу? Не понял. Спасибо, даже мало. Ты, наверное, попрыгай несколько раз и будешь всю жизнь благодарить. Может, не всю жизнь, но ты будешь, наверное, очень благодарный. Или как вы думаете? И он находит работу для тебя и для твоего мужа и для своих детей. Все. Минимум $500. А некоторые по $2000 в месяц. Ты, жена, $2000. Муж, $3000. Дети по $500. Это просто человек, который тебя не знал. Просто он услышал об этом, получил такую работу и решил тебя тут видеть твое бедственное положение. И решил как-то, потому что он не эгоистичный человек, как-то помочь тебе с этого состояния. Вот с кем мы можем сравнить учеников, которые Павел и Сила, которые поехали проповедовать этот город. Вот на современном языке то, чем мы можем сравнить то, что они делают. Так? Они слышали об Иисусе, пережили встречу с Иисусом. А благость, которую Иисус дает, между прочим, намного больше, чем если бы ты получил такую работу, и вся твоя семья были получили бы такие отклады. То, что они предлагают этим людям, намного больше. Приехали спасать их душу. Это было их грех и их преступление. Это был единственный грех, единственное преступление их. И вы знаете, вместо спасибо, скажу вам, что они получили. Давайте посмотрим. Вместо спасибо, что получили? 22 стиха. Народ также восстал на них, и воеводы, сорвавшись с них одежды, велели бить их палками. Что делали, что они получили вместо спасибо, вместо благодарности? Во-первых, вроде бы, вы знаете, что ученики ожидали? Павел и Сила ожидали, они ожидали авансы, или как? Авансы. Они ожидали авансы, они ожидали аплодисменты. И вместе аплодисменты палки, представляешь?
Juma li me budem giroye. Apal ki polushili yakalavu. Nogi isvas. Vikatite slujit bogu. Propa vedova evangeli. Hata mwisha vikatite avasi ukakuita polushit. Vividite pastor a Sunday on vihodi na novom kostume kaite den vam urase vesa bit pastor amezaita. No bog pod nimi tolka tavo. Ni tolka katone gato vikadit razne kostuma. I jezdit na mashine. Bo blagas na vit. I pod nimi tolka tavo. To gatov i palki polushit. I paboy. I Mercedes, i mashine, i kostume. Is korei sivo. Tis nashala polushish palki. Shem te polushish patom pe polushish kostum. Tus lisha nashi lides ki kurs. Yata braskaze velatnaj de kagda yaswidete so vasho bispasan lude, vena bilito jina ulise. Data. No ya patkadil ni kumam tagda, no kamuta tuje. No ya ni kamonis now. No serkov nationaliza. Ya pastayanov tishini goda hadil peshkom pokivu. Chobe kaj de den, ni biladnia. Chobe ya de rasprosnel pridlasitene. Ya seya. Ya ratel pasat today. Ya dnaj de ya dal kamuta moladomu sheloveku brashuru. Ongo doble on pleval prama no ya bliso. Naga molares. Hallelujah. Spasibo. Aludi nasha limenya sa shusu. Hatela ni panyada shtodela. Plakat ili sajilet sebia ili shtodela. Ili nabarot dat yemu skaza yemu shto ya be proshnom baksoro. Razne reaksi diov nutri. No patom te pomnish radishi voteta dela. Tolka adnonus na patom dela. So ravno blaga dari poka. Как это ты можешь выйти из такого положения и благодарить Бога? Это ту стадию, на которой Господь хочет поднять нас. Чтобы когда мы будем служить Господу, и служа Господу, мы не только ожидали овации, чтобы мы не только ожидали аплодисменты. Если тебе дадут палки, благодари Бога за палки. Сможешь ли ты благодарить Бога за такое? Сможешь ли ты, или пока, легко это говорить, пока нету палки. Но твоя вера должна быть достаточно взрослая, достаточно зазревшая, чтобы и палки получить, и побои получить. Готов твое сердце для этого христианства, для такого христианства. И наверху, вместо жалобы, ты начинаешь прославлять Бога. Многие из нас, мы хотим только сладостное счастье, служения. А слезное счастье не хотим. Если я вам начинаю рассказывать, через что я прошел, вы не захотите быть такой, как я, больше. Но Библия говорит, что мы забиваем задное. И Библия говорит, все это преодолеваем силою возлюбившего нас. Ты всегда должен знать, что побой ты преодолеваешь силою. Есть сила возлюбившего тебя, которой ты преодолеешь эти проблемы. Всякие проблемы. Нету евангелиста, нету проповедника, который призван Богом, который искренний в своем сердце с Богом, который приносит плохую весть. Мы распространяем по всему миру не плохую весть, но благую весть. Но мир не всегда будет это понимать. Вы слушайте? Вы будете распространять благую весть по всему миру, но мир не всегда это будет так понять и понимать. Когда мы выходили, вы знаете, вы привыкли посчитать меня как пастора, потому что вы меня знаете, кто я такой. И когда мы ехали в Нигерию, мы просто через таможню
прошли, и когда отели ехать обратно, дали какую-то книгу, бумагу, надо это представить. Я потерял эту бумагу. И брат Миша, который ехал со мной, я даже уже не заметил это. Он говорил, как это таможня со мной разговаривал, что как с человеком, как с человеком второго сорта, как что, куда потерял? Как дурачок, говорит, как это теперь? Я говорю, я не потерял, у меня дома лежит, я просто не знал, что надо было взять. Вот как это не знал? Короче, он издевался, так как он хотел. Я даже не обращал внимания на это. Но зачем обращал внимание на это, когда я знал, кто я такой? И ради кого я это, я могу такой, это, я даже, он говорил, что он бы не хотел, чтобы такое повторилось. Потому что он это чувствовал. Рядом. А я уже это не чувствую. Потому что я проходил такое, когда мне уже все равно одинаково принимаю оскорбление и похвалы. И ты должен быть такой. Ты хороший человек, когда ты несешь Евангелие. Ты не несешь что-то плохое. Ты несешь что-то хорошее. Но ты будешь встречать двух людей. Две группы людей. Люди, которые будут тебя принять красным ковром. Есть такое понятие на русском? Красным ковром. То есть с торжеством, с аплодисментами и с похвалой. Есть другие люди, которые тебя будут слышать с ударами и с палками. Если ты научишься одинаково и принять красный ковер и похвалы, ты будешь иметь успех в твоем христианском общении. Но если когда красный ковер раскрытый, ты начинаешь радоваться и восплещать, и говоришь, я такой важный, видите, как я уже стал, видите, как. Тебе нравится, ты радуешься. А потом, когда палки пришли, ты начинаешь жаловаться и роптать, и еще даже проклятие высвобождать на них. Ты не будешь расти благодати Божией. Ты не будешь иметь особого успеха в твоей жизни. Я гарантирую тебе. Поэтому я говорил вам с самого начала, что вы слышали эту историю много раз. Вы слышали эту проповедь много раз. Проповедь на этой теме много раз. Но сегодня ты не просто слышишь историю. Бог будет менять тебя через эту историю, самую историю, которую ты очень хорошо знаешь. Когда Бог начинает тебя раздевать и переменять, как ему хотелось и хочется, меняйся с ним. Двигайся с ним. Переворачивайся с ним. Многих нету сегодня на служении. Но значит, это именно вам надо это. Потому что если вы это поймете, вы переживете любую ситуацию, когда остальные падают. Кто-нибудь слышит меня? Когда остальные жалуются, падают и так далее, ты будешь спокойный. А потом Библия говорит, что придет другой день, когда он тебя поднимет. Эти, которые не выдержали, когда побои и так далее, начинают удивляться, почему ты такой успешный, почему ты такой передовой, прогрессивный. Они забили, что когда ты терпел и благодарил Бога, даже во время падения, они тогда не могли это нести. Когда ты слышал такую проповедь здесь, после четверга, только Бог знает, где они сейчас. Это тебя подготовил, ты подготовил себе, ты знал истину тебя, поэтому я освободил. Поэтому ты знаешь, как реагировать в нужное время и разное время. Павел и Сила самые лучшие намерения пришли. Помочь этим людям, чтобы они не погибли, избавить их от смерти. Библия говорит нам, что тот же самый народ, того же самого народа, кого они стараются спасти, рискуя свою жизнь,
Тоді самий народ возмутился на них. Потому что здесь не только, посмотрите сами, не только воеводы возмутили на них, 22 стих, народ также. И даже народ также восстал на них. И били их камнями. Когда воеводы били камнями, народ, вы знаете, что народ делал? Народ раздевал их. А тогда разорвать одежды, это не просто костюм разорвать, а потом оставить рубашку. Или брюки разорвать, а потом оставить трусы. То, что имеется в виду здесь, это значит, они полностью раздели их до ноги. На ноготы. Ты говоришь, кто? Павел, я имею в виду Павел. А ведь, вы знаете только о Павле, вы никогда не думали, что он стоял нагим, мужчина, Он стоял нагим перед тысячами людьми. Ты никогда не думаешь об этом. Ты много говорите о Павле. О, Павел, какой муж Божий, о, Павел, откровение получил. Сколько откровения. Это уже когда Бог прославил его. Но когда он был наги, даже без трусов, перед женщинами и мужчинами и детьми, ты думал об этом? Хотелось бы ли ты быть в такой ситуации? Или женщина? Вы знаете, как женщины хотят закрывать, даже пальцы их закрывать, лицо, все закрыто, грудь закрыт. А тут ногой тебя оставили на площади. А потом ты выйдешь оттуда и еще начинает проповедовать. Некоторые из вас, вы захотите самоубийство совершить скорее. Раздели полностью взрослые мужики. Потому что они хотели кого-то спасти. Потом, после того, как раздели их начали бить натурально. Я видел, как кому-то так относились, когда я был, мальчиком. Он был вором. И его поймали. В деревне. Его раздели и начали бить так. Я помню это зрелище до сих пор. Что дети делали? Дети подходили к мертвому органу и начали так бить. Он не имел выбора, он не мог ничего делать. Но я представляю, что таким же образом относились к Павлу, апостолу Павлу и Силе. Но какой же и грех! Они свидетельствовали об Иисусе. Проповедовали за то, что они верили, что они пережили, чтобы помочь другим. Это тоже пережить. Помочь другим перестать страдать. Помочь другим получить исцеление. Помочь другим получить вечную жизнь. Now, кто это делает из вас? Я это делаю, каждый день это моя жизнь. То свидетельствует другим из вас. То свидетельствует другим, чтобы спасать других. Хорошо? Вы делаете за то, что вы делаете. Они делали то же самое, что вы делаете. Каждый день без страха, без проблем. Это они делали то же самое, то, что я делаю. Здесь, прихожу сюда, наоборот, вы аплодируете меня. Не. А вместо аплодисменты, они получили раздеты и нагости, и наготу, и палки еще. Сколько из вас сидящих, которые свидетельствуют о Христе, и я, включая с вами, сколько из нас готовы, чтобы мы просто пошли, сказали, что вы идите свидетельствовать, и мы разденем вам, как мы делали это. Сколько из вас пойдет свидетельствовать? Сколько из вас будет еще это делать? Чтобы на площади кричать, Майдан незалежность, его так раздели, так начали бить любой человек. Почему эти люди не сломались? Слушайте меня. После этого, почему они не сломались? Характер их. Морал. Почему они не разочаровались? Почему они не сказали то, что мы с вами бы сказали? Где же Бог? Многие из вас бы сказали, Бог, где ты?
Ты освободил Седрах, Месах и Аведnego. Ты был Богом тогда. Почему ты не сможешь меня освободить? Ты бы сказал так. Ты бы сказал, я не понимал такого Бога. Все. Почему эти люди не сломались таким образом? Это проповедь для мальчиков. Не для младенцев. Слышите? Но что значит иметь то, что мы с вами имеем во Христе Иисусе? И еще иметь то же самое за то, что эти люди выдержали, почему они могли выдержать? Потому что они знали, что они имеют. Now, теперь мы с вами имеем то же самое, что они имели. И то, что дали им силу терпеть это всего. Мы имеем то же самое, и нас никто не раздевает сейчас. Нас даже палками никто не бьет. Но если наша ситуация дойдет до такого, сколько из нас выдержит? Не то, что и выдержит, но сколько из нас после того начнет тут же, через 5 минут, или через час, или через 2 часа, начинает сразу же прославлять такого Бога, который не мог спасти их от позора. Многие из нас, мы бы не выдержали еще через 10 лет, чтобы опять прославить его. Мы бы, даже через 20, мы бы не пришли бы в себя, чтобы потом прославить его. А они через несколько часов уже начинают петь, прославить этого Бога, который вроде бы должен бы их освободить. И не сделал это. Но что они имели, что они знали, которое укрепило их, которое способствовало их выдержать такое. Братья и сестры, смотрите на меня. Сколько из вас хотели бы иметь то, что они имели, что дало им такую силу и благодать держаться? Кто хотел бы в сердце истину иметь такую силу, такую выдержку и такая просто стойкость? Кто хотел бы иметь честно такое? Господь, я прошу Тебя, дай мне такую силу, внутреннюю волю. Я прошу Тебя, дай мне такую благодать. Пройти через даже хуже позор ради Тебя и ради Царства. Во имя Иисуса Христа. Но, братья и сестры, вместо чтобы эти люди начали жаловаться. Вы слушаете меня? Что Господь не так больно. И палки, которые они использовали в то время, не то же самое, которые мы используем сейчас. Палки тогда были острые очень. Даже в некоторых палках ставили железные стержень, чтобы потом после удара, потом их дорого так, чтобы раны специально пробить и разрезать тело специально. Вместо чтобы искал бальзам или бандаж, бинты, пошли в тюрьму, да и спасибели. И сказали: Господь, Ты достоин, Ты Господь, прия славу и честь и силу. В это время спина течет кровь. В это время сознание их, картина всей женщины и мужчины, которые смотрели на них голыми. И они пели: ибо Ты достоин, прия славу и честь и так далее. И понимаете сейчас, почему мы в наших условиях сегодняшних должны и руками, и зубами, и ногами держаться за Иисуса? Даже если ты больной раком, каждый день проводить только в том, чтобы прославить Бога. Какой бы условие ты ни находился, как бы тебе не плохо,
So by każdy dys utradowuje się z udawostwem, z ulipką w rukach, a my w глазах прославлять Бога постоянно. Если они смогли в том условии прославить Бога, то что тогда чем мы занимаемся с вами? Кто-то скажет, я занят, чтобы прославить Бога и так далее. Господь, сделай мою веру настоящей. Укрепи меня и дай мне откровение о Тебе. 24 стих. Получив такое приказание, он ввергнул их во внутреннюю темницу, и ноги их забил в колоду. Что такое колоду? Это как, это самое, да? Цепи, как цепи, да? Ноги их, представляете? Не просто сидели в тюрьме, но еще цепи, скажем, цепи или колода в ногах. Ходить даже нормально они не смогут. В это время тех людей, за которые они страдали, так, ну, спят с женой, с мужем и с детьми, и живут нормальную жизнь. А они хотели их спасать. Многие из вас, вы даже не можете за себя страдать, тем более за других страдать. Слушайте меня. Если бы вы страдали за других таким образом, вы бы сказали, Господь, я же не за себя, это же не за себя, я страдал just так. Это же ради другого человека, это не ради себя. Я же хотел другому человеку помочь. А мне так постигло такой почесть. Но они не жаловались об этом. Почему? Они знали Бога. Вы слушаете меня? Они просто знали Бога. Они знали Бога. И они не жаловались. Вместо, чтобы жаловаться, 25 стих, посмотрите, пожалуйста. Около полуночи Павел и Сила молаясь. Библия не говорит, что плачаясь. Библия не говорит, что скорбаясь. Но молясь. Библия говорит, воспевали Бога. После такого унижения за веру и за желание помочь другому. После такого позора за веру и за проповедь Евангелия, они пошли домой и сказали, Господь, мы благодарим Тебя, что Ты считали нас достойными страдать за имя Твое. Деяния апостолов, 4 главе, Библия говорит, это о чем они говорили. Ты раньше еще, у них уже было подобное. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты считал нам достойными страдать за Твое имя. Что, чтобы страдать за имя Бога, что я страдаю за имя Бога, это еще то, что честь для меня, что Бог считал меня достойным страдать за имя Его. Братья и сестры, чему я веду этого всего? Станьте, чтобы слышать, что я скажу сейчас. Станьте. Я, чтобы вы стоя слышали. Стоя услышать то, что я скажу сейчас. Быстренько станьте. И вы еще присядете скоро. Потому что это очень серьезно. Почему я говорю вам эту проповедь? Я молился понедельника. Я приехал из Нигерии понедельник. Я был в комнате один с Богом до четверга. Один с Богом. И Бог мне дал 4 проповеди. Четверг я читал одну. Вчера я читал вторую. Третью я читал сегодня. Завтра я не буду читать проповедь. Люди не знали, поэтому их нету. Они думают, что завтра я читаю на завтра. Но завтра то, что Бог мне дал, это другую тему. Это не проповедь. Это не учение.
Toka budem prostavljati Boga zavtра. Na через слово. Но сегодня последняя проповедь, и Бог мне открыл это место Писания. И почему Он должен это мне дать, чтобы вам передать? Потому что Он знал, что именно вы будете здесь, в этом зале. Теперь, что Он хочет, чтобы дошло до вас? Я хочу это вам сказать, чтобы вы никогда не забыли, поэтому я сказал, станьте, чтобы слышать, чтобы это вошло в ваш дух, и чтобы вы не забыли никогда. Эти люди страдали, все это оскорбили их, унижали их, уже хуже слова найди, что угодно. Но после всего этого, они вошли в комнаты и говорят, Господь, мы благодарим. Мы благодарим. И потом начали петь. Да, стоите, Господь. После всего унижения, оскорбления и издевательства. Но что Бог хочет сказать тебе и мне об этом? Твоя ситуация не так плохо. Твои ситуации не такие плохие, как их. Вы слышите меня? Допустим, оно такое же плохое, как их. Допустим, оно хуже, чем их. Допустим. Но Бог хочет, чтобы я тебе сказал сегодня. Ни за что в твоей жизни сегодняшнего дня, больше сегодняшнего дня, ни за что не жалуйся или роптать. Ни за что, никогда больше на Бога. Если ты будешь открыть твой рот, открой твой рот, лучше прославить, благодарить и поклоняться, чем жаловаться. Если ты будешь идти к Богу, даже если тебе плохо и хуже, чем они, расскажи Богу об этой ситуации, но не открой свой рот, чтобы роптать. Не открой свой рот, чтобы жаловаться. Не открой больше свой рот перед Богом, чтобы жаловаться. Если ты умираешь от рака, от болезни любой, Господь, я благодарю Тебя, что у меня дыхание еще есть. Я благодарю Тебя, что даже если я умру в теле, я иду к Тебе на небе. Я благодарю Тебя, что когда я страдаю от рака, сейчас я умираю. Но я благодарю, что за мою жизнь я мог Тебя познать. Найди сотни другие вещи, за которые ты сможешь благодарить Бога, отвергая те вещи, за которые ты должен жаловаться. Оставляй вещи, которые приводят тебя к жалобу, которые возбуждают жалобы и ропоты в тебе. Оставляй это, закрой глаза на это и найди что-то другое, другие вещи, за которые ты должен благодарить. Кто-то говорит, у меня нет работы. Муж и жена, и дети, мы кушаем только один раз в день. Но скажи Богу, Господь, мы кушаем только один раз в день. Но я благодарю Тебя, что я не наги. Я еще имею что, во что я одет. Мы не кушаем вообще ни раз в день, по 3 дня. Но я благодарю Тебе, Господь, что я Тебя познал. Есть миллионеры и миллиардеры, которые кушают 10 раз в день, но Тебя не познали. Найди тысячи других причин, за что можно благодарить Бога. Если ты вошел в контракт, и тебе твой партнер послал мафию и собрал все твои выгоды или твои прибыли, и раздел тебя при этом, и сказал, иди домой пустыми руками. Ты не скажешь, что Господь, почему это случилось со мной именно христианином? Приди домой и сказать, Господь, я вернусь со своей жизни. Если у меня есть жизнь, значит завтра еще надежда есть. Найди 100 тысяч причин, за которые можно благодарить Бога на каждую любую причину, повод жаловаться. На любой повод жаловаться, найди 10 причин благодарить.
Jesteś co ta tebe avonuje twoim serce. Jesteś tebe co ta za что ты переживаешь. Ты ще не года. За весь декабрь ты не будешь переживать за них. Ты будешь благодарить Бога за то, что Он найдет для тебя решение и выход с этой ситуации. Ты начни благодарить Бога за них. Если что-то тебя расстроивало все это время, прими решение завтрашнего дня, все то, что тебя расстроило, ты начни благодарить Бога за то, что вещи другие, которые тебя не расстроили все это время. И за то, что Он найдет тебя решение и ответ и выход. За это выход, который будет, который ты еще не видишь и не чувствуешь, начни благодарить Бога сейчас. Многие из нас с вами, мы страдаем не из-за того, что мы хотели другим помочь. Мы страдаем из-за вещей, которые мы сами на себе овалили. И мы еще и жалуемся. Даже если это не по нашей вине мы страдаем, благодари Бога, что ты еще можешь говорить. Что у тебя еще дыхание есть. Что у меня еще дыхание есть, а ты чтобы тебя благодарить. Вот за это я это дыхание и буду использовать, чтобы его и благодарить. Аллилуйя. Братья и сестры, когда вам не очень приятно, когда вам не очень хорошо, когда вам что-то расстраивает вас больше всего, братья и сестры, найдите силу себе подойти к Богу. Если плакать только Ему, но не роптать Ему. Если ты расстроился, подойди только Ему. Говори: Господь, я расстроен в плоти, но я хочу Тебя восхвалять и благодарить за эту ситуацию. Расскажи Богу, что они делали. Они молились и воспевали, прославляли. Я думаю, что когда они молились, может быть, они делали то, что они делали в Деянии апостолов 4 главе. Они рассказывали Богу, что посмотри на угрозы, посмотри, что с нами случилось, но зато мы благодарим и хвалим Тебя. Что через этого всего мы не видим выход, мы не видим пользу в этом, мы не видим через чего ты прославляешь. Что дает тебе славу в этом всего? Мы не видим, но мы благодарим. Потому что все то, что мы не видим, Он видит. Мы не видим путь, где это Его прославляет, где это Ему дает славу. А Бог, через все то, что ты проходишь, все ужасное, что ты проходишь, видит путь, где Он будет прославляться. Потому что после этого они раздели их, убили их и так далее, оскорбили их. Они начали прославлять Господа благодаря тому, что это все ужасное случилось с ними. Они пережили самое большое чудо в их жизни. Они видели, как Бог оставил небо и послал землетрясение ради них. И они видели чудо, как землетрясение могло открыть двери и оставить здание целое, только чтобы их выпустить. Они видели чудо, как землетрясение может освободить от колоды, от цепи и оставить их целыми, не раздранить. Они видели чудо, как ради них охранники плакали, потому что Бог явил им чудо. И через это охранник спасся, весь его дом спасся. Потом это был ключ к пробуждению в этом городе. Но через чего они сначала до этого прошли. Потом все равно то, что дьявол не хотел, чтобы они имели, они смогли иметь. Почему они дошли
do eto slavno i pabedi. Ani beni da shlibi. Yesebe ani ni prastavlali w turme. Yesebe ani uje rasroi list gospo ja nie znał, że uje budem de la uje wsio. Ani biasta lista mi bi umerlita. No ani videli smagli vide slavi Boži, потому что они продолжали, даже когда им плохо и плохо, они прославили Бога, и пока прославили, тогда чудо Божье явилось. Братья и сестры, как бы вам не было плохо, ситуация ваша, как бы она не была ужасная, прославьте больше Бога. Благодарите Бога не за то, что вам плохо, но благодарите Его за то, что Он освободит и явит свою славу. Благодари Его за то, другой вещь, ваши, которая хорошая. Благодари за воздух, который вы дышите, за солнце, которое светит, за луна, которая светит, за зеленый, который ты видишь вокруг себя. Благодари. За ноги, на которые ты ходишь. Ноги, имеют ноги, на них не могут ходить. Только на коляске ходят. Есть тысячи причин, за что. Многие имеют нос, не могут дышать. Только через цилиндр дышат. Многие даже в туалет не могут пойти. Надо трубы, чтобы поставить, чтобы потом в туалет идти. Ты не такой. Есть тысячи причин, за что ты можешь благодарить Бога. Ты говоришь, у меня был такой проблема, опухоль. Бог меня не исцелил, меня оперировали. Почему Бог меня не исцелил? Почему ты не благодаришь Бога? Почему ты не умер? Что ты не умер? За это, почему не можешь благодарить Бога? Что через операцию Он тебя исцелил? Но благодари Его за это. Боже, помоги нам. Но потому что они продолжали прославлять Бога в их ситуации. Это человек, который имеет проблемы с плечом, правое плечо, у вас как бы раны, или вы получили какие-то удары или раны там, или что-то там растет и беспокоит вас, как, я не знаю, но положите руку там, плечо правое, и правая рука, еще во имя Иисуса будьте здоровы. Аминь. Около полуночи Павел и Сила, молясь, прославляли Бога. Братья и сестры, Бог потом говорит нам результат. 26. Вдруг сделалось великое землетрясение, так что поколебалось основание темницы. Тотчас отворились все двери, и все узы ослабили. И у них все узы, и у всех узы ослабились. Потому что воспели Богу, прославляли Бога, благодарили Его. Это прославление, благодарение Богу, пение Богу принесли свободу им, тюрьме. Свободу от тех людей, которые били их. Свободу от тех людей, которые заключали их в тюрьму. И вы знаете, что они делали после того? Они пошли обратно на площадь, чтобы опять проповедовать. Они не пошли в больницу, чтобы лечиться. Не в больницу пошли, а обратно на площадь. Господь, сделай мою веру такую. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Я получу. Брат, сестра, смотрите на меня. Есть, я не знаю, как это, но женщина здесь. И у вас ситуация такая, женский орган. У вас не просто течение крови, или как кровотечение. Но вроде бы у вас раны. Извините. Но Бог силою и помазанием Духа Святого прикасается к вам сейчас во имя Иисуса. Это кровотечение прекращается. И раны заживаются во имя Иисуса Христа. Братья и сестры, может быть, ты в своеобразном тюрьме, темнице, оскорбление, темнице неудачи, темнице старости или что бы то ни было. Начни восхвалять, воспевать, благодарить Бога за свободу, которая тебя ждет.
Nashni voskala благодари его за то другие вещи, которые у тебя есть, которым ты наслаждаешься, которые ты не замечал. Начни благодарить Бога за это все. Начни благодарить Бога за ту победу, которую Он откроется для тебя. Начни благодарить Бога. Вы слушаете меня? Поэтому в целый декабрь, если у тебя есть проблема с мужем, ты говоришь: Господь, я благодарю тебя за мужа, что ты сделаешь его хорошим мужем, что он станет богобоязненным мужем, что он станет таким мужем, который я хочу. Мы будем иметь взаимопонимание. Я благодарю тебя, Господь, что ты будешь дать нам такой мир, такой покой. Я благодарю тебя, что ты это делаешь. Не спроси у Бога, чтобы Он изменил его, или что ты просто благодари, что Он изменяет, и что Он делает все остальное. Если у тебя не исцеляющая рана, или не заживающая рана, подойди к Богу и говори: Господь, я благодарю тебя, что я уже просил тебя исцеления на эти раны. Я благодарю тебя, Господь, что раз я уже просил, ты отвечаешь мне. Ты мне даешь. Слава тебе, Господь. Будь прославлен во веки веков. Если ты хочешь молиться за церковь, я благодарю тебя, Господь, что ты хочешь молиться за рост, за то, что у нас рост. Я благодарю тебя, что ты даешь нам рост. Ты даешь нам процветание. Что ты даешь нам то и другое. Здание. Я благодарю тебя за это здание. Что ты строишь это здание для нас. Просто благодари. Восхвалять. На своем языке. Если ты не можешь больше говорить в духе, молись, благодари Бога. Когда ты это делаешь, пока ты это делаешь, братья и сестры, все места, которые мы смотрели на этой неделе, сегодня, как я приехал, каждый раз, когда эти люди прославляли Бога, пели Богу, Бог не разрешил их закончить петь, пока Он явил свою чудо. Когда они прославляли, благодарили, Бог не позволил им. Когда они молились, закончили молитву, ничего не было. Потом начали петь, только тогда. Но когда они начали петь, благодарить Бога, славить Бога, поклоняться Богу, Бог не допустил их закончить это прославление, пока Он явил свое чудо. Здесь то же самое. Библия говорит, пока они пели, воспевали Богу, Бог и стражи услышали их. Пока они еще слышат, что они поют, землетрясение пришло, освобождение пришло. Продолжай петь, пока ты еще поешь, твое спасение пришло. Продолжай благодарить, пока ты еще благодаришь, дверь твоей темницы откроет. Продолжай поклоняться, пока ты стоишь на колени, поклоняйся, ты увидишь, что ты уже не в тюрьме, ты уже не в темнице, дверь уже давно открыта. Молюсь, чтобы вы все приобретали эту кассету. Вам понадобится. Когда что-то плохо, включи ее. И питай свой дух. И знай, что тебе надо благодарить Бога. Твоей тюрьме, твоей темнице, хвала Богу откроет дверь тебе. Твоей душевной темнице, хвала Богу открой дверь, и ты выйдешь на свободу. Твоей физической темнице, хвала, твое благодарение Богу открой дверь, и тебе выведет наружу. В твоей одиночной темнице, хвала и благодарение Богу открой и тебе дверь, и тебя выведет на свет. Не перестань хвалить. Не перестань благодарить. Не перестань поклоняться. Пускай это будет образ твоей жизни. Одно место Писания мы закончим. Колоссянам. 3 глава 16 стих. 3:16. Колоссянам 3:16. Слово Христово да селается у вас обильно, во всякую премудростью, научайте и разумляйте друг друга псалмами, славословием
i duchownymi pesniami, благодати воспевая в сердца ваши Господу. В своем сердце, на работе, воспевай Богу. Но, вы знаете, это будет тяжело вам делать, пока Слово Христово не вселяется в вас обильно. Если ты видишь, что тебе тяжело благодарить, тебе тяжело прославлять, тебе тяжело поклоняться, начни читать Библию. Начни читать Слово. Начни наполнять твое сердце Словом Божьим. Когда Слово будет обильно в твоем сердце, ты начнешь, ты не замечая это, сам себе петь, сам себе радоваться. И другим петь. И другим учить петь. Я уже сказал в офис администратора нету. Кто-нибудь из духовной административной слушает. Я приехал первый день, и я звонил в офис, или второй день. Я сказал, чтобы секретарь, я заказал, чтобы напечатали все песни, прославления слышали, все песни, которые мы поем в этой церкви. Пели, которые мы больше не поем, которые мы пели когда-нибудь, все, и те, которые мы будем петь. Напечатайте все, распечатайте, сколько будет стоить, не важно, сколько будет стоить. А потом продавайте там на продаже. В этом декабре месяце вы должны это делать. Я вообще сказал, на следующей неделе, в следующее воскресенье эти должны быть готовы. Вы слышите меня? Есть вы административные, вы слышите меня? Это должно быть готовы. Ты начни молиться и благодари Бога за деньги, чтобы купить твои. Потому что это будет с собой в метро. Ты будешь петь себе в своем сердце. Ты будешь петь в трамвае. Ты будешь, чтобы ты ходил и жил, и постоянно хвала и прославление. Но до этого, пускай Слово Божье селается обильно в вас, это само по себе будет давать вам песни в уста. Аминь. Я принес какой-то народный инструмент прославления из Африки. Это они подарили Мише, но я собрал у него. Я ему еще не сказал об этом, он тоже первый раз слышит. Потому что когда Бог мне дал это откровение о прославлении, я понял, что мне надо ходить с чем-то постоянно, чтобы прославлять Господа постоянно. У меня нету тамбурина, я это взял. Я буду ходить постоянно этим прославлять Бога. Когда плохо, я хочу это сделать, чтобы прославлять Бога. Когда хорошо, я хочу прославлять Бога так. Прелюдия, я хочу это делать. На транспорте, я хочу это делать. Прославление и люди станьте. Мы будем прославлять Господа. Братья и сестры, сейчас сегодня последний день, когда мы можем молиться в этой церкви. Начиная с завтрашнего дня никто не будет молиться. Мы только будем прославлять Бога. Поэтому если ты хочешь молиться еще, сейчас молись, пока еще не 12 часов. Вы слышите меня? Если ты хочешь молиться, соверши твою молитву до 12 часов.